прежде чем понять друг друга без слов, необходимо хотя бы попытаться пройти несколько сложных этапов – знакомства, доверия, сопереживания и испытания. Инклюзивные мастер-классы начинают с танцевальной импровизации. В плавных и резких движениях, ускоряя и замедляя темпы, партнеры создают вместе придуманные образы. Вулкан и лавина, ластик и карандаш. Движения разные, история одна, но это то, что возможно создать только взаимодействуя. У подруг Рады и Кати, участников мастер-класса, получилось. Я ощутила за 2 года нашей с ней дружбы, что именно сегодня я прям поняла, что она ощущает меня без слов. Мне не нужно ей много говорить, она просто чувствует меня. А это, я считаю, вообще самое классное, когда человек тебя чувствует по жизни. Ну, конечно, это необычно, потому что по заданиям, по ощущениям мы, конечно, это проходили в институте и на разных мастер-классах. Это все примерно одно и то же. Но эмоционально это совсем по-другому. Правда, тут настолько они совсем другие, в смысле, по открытию, по доверию. А вот да. Сам тоже танцует, да? Педагоги из Верхнеевинского благотворительного фонда «Благое дело» на большой инклюзивный проект выиграли президентский грант. До жестких ограничительных мер открыли в Первоуральске большую арт-выставку. В Тагил сегодня привезли мастер-классы по живописи и танцам. То есть у нас не было готовых решений, но моя задача состояла в том, чтобы помочь человеку понять и принять собственное тело, его состояние в данный момент, в данной ситуации, его переживания в данный момент. И прожить это все через музыку, пропустить ее через свое сердце и выразить это в движении. Вот такая задача у нас сегодня была. И я думаю, что мы с ней благополучно справились. Один из авторов проекта – Ирина Марченко. Она более 20 лет работала доцентом в Уральском педагогическом университете. Когда-то просто помогала фонду как волонтер, а с этого года официально пришла работать в «Благое дело». Это уникальная организация, которая, можно сказать, пионер в этом деле, в работе с людьми с инвалидностью, которые сделали очень много проектов, которые поднимают инклюзивную культуру нашего общества. А это очень важно, потому что именно люди с инвалидностью – это огромнейший потенциал духовности и человечности в нашем обществе. И не задействовать, и это значит объединять наше общество. Площадку для мастер-классов фонду предоставили в маленьком театре. Для артистов независимого творческого проекта это особенная возможность начать свой новый творческий сезон. Говорят, что тоже мечтают создать в нашем городе полезный проект для людей с ограниченными возможностями. И сегодня они получили полезный опыт.